Истоки, значит, это чистоты 3 месяца подряд, клетчатка любая перед обедом за 30 минут или перед ужином, смотря какой прием пищи более плотный, коктейль питательный любой 2 раза в день, как перекус, турбочай после ужина, карнитин 1 штука на ночь и утром натощак. Вот это все делали. И мармеладом заменить. Это была программа для коррекции веса, но она же убрала и да, храп. и она убрала храп. Да, вот.